В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко обратился к украинцам накануне внеочередных парламентских выборов. Глава государства уверен, что выборы чрезвычайно важны для страны на этом этапе развития, и новый парламент сможет успешно воплотить план изменений, реализация которого обеспечит европейские стандарты жизни и достойное место Украины в мире. У, вас, У вас чрезвычайно широкий выбор. Власть обеспечила честную, конкурентную, свободную и прозрачную избирательную кампанию. Она полностью соответствует европейским стандартам. Прошу, выбирайте по совести. Помните, что голосование за деньги отныне является преступлением не только для тех, кто покупает, а и для тех, кто продает. Голосуйте за Украину, соборную, единую, неделимую европейскую. Слава Украине. Премьер-министр Арсений Яценюк призвал украинцев прийти и проголосовать на выборах, ведь для будущего Украины важен каждый голос. Тем более, что 26 октября мы будем выбирать новый парламент, первый после революции достоинства. Именно этот парламент обязан гарантировать Украине неизменность курса в Европу, а также служить украинскому народу. Глава правительства подчеркнул, даже в условиях военной агрессии против Украины власть сделает все возможное для того, чтобы эти выборы были честными, а каждый, кто придет голосовать на свой избирательный участок был в безопасности. Правительство сделало и делает все необходимое для того, чтобы каждый гражданин, который пришел на избирательный участок, чувствовал себя в безопасности. Мы обеспечим волеизъявление украинцев. Дорогие соотечественники, голос каждого из вас слишком весомый. Нужно обязательно прийти на выборы. Цена этих выборов является слишком высокой, чтобы оставаться дома. Придите и проголосуйте. Украина призвала Россию осудить местные выборы, которые пытаются провести незаконное бандформирование на подконтрольных им территориях на Донбассе. Об этом заявил временный исполняющий обязанности постпреда Украины в ООН Александр Павличенко. Москва должна четко дать понять боевикам, что их выборы незаконны, противоречат украинскому законодательству и мешают мирному процессу на востоке нашей страны, сказал Павличенко. Кроме того, он призвал террористов обеспечить беспрепятственный доступ к избирательным участкам на парламент выборах тем гражданам Украины, которые живут в районах подконтрольных боевикам. 26 октября террористы готовят в зоне АТО вооруженная провокация под видом бойцов батальонов спецназначения МВД, сообщает Министерство внутренних дел Украины. Из захваченного террористами Новоазовска в штаб антитеррористического центра поступила оперативная информация, что там замечены несколько КАМАЗов с опознавательными знаками АТО. На этих автомобилях передвигаются люди, одетые в камуфляжную форму со знаками батальона Фазов и Айдар, говорится в сообщении. В Новоазовске нет и не может быть украинских бойцов подчеркнули в ведомстве. Вместе с тем в рубежном Луганской области боевики запугивают местных жителей, сообщают в МВД. А там милиция обнаружила около двух сотен листовок, адресованных пенсионерам. Террористы угрожают в случае голосования за некоторых кандидатов оставить пожилых людей без пенсии. Министерство предупреждает о возможных провокациях и призывает население прилегающих в зоне АТО районов быть бдительными, не поддаваться на провокации и не паниковать. Накануне выборов подразделения села АТО переведены на усиленный режим службы, сообщили в Совете о нацбезопасности. Правоохранители и представители спецслужб будут обеспечивать безопасность избирателей и членов комиссий на всех этапах. Ожидается, что завтра на избирательные участки в Донецкой области придут около полутора миллиона граждан. За последние сутки никто из украинских военных не погиб, 10 силовиков получили ранения. Активность террористов в зоне АТО не повысилась. По данным СНБО, наблюдается передислокация боевиков техники в направлении Дебальцева и Донецкого аэропорта. Масштабные атаки на него пока не совершаются. Ситуация вблизи Мариуполя под контролем украинских военных. Ситуация на 32-м блокпосте в районе населенного пункта смелая, контролируемая. В данный момент он не обстреливается. У наших военных достаточно оружия и боеприпасов, чтобы отразить возможное нападение. В случае необходимости подразделения вооруженных сил готовы предоставить подкрепление защитникам блокпоста. Для этого сформированы резервные бронегруппы. Обеспечивать порядок на выборах будут и спасатели. 26 октября на дежурство выйдут около 7,5 тысяч сотрудников госслужбы по чрезвычайным ситуациям и 2000 тысячи единиц спецтехники. Из них 4,5 тысячи человек будут находиться непосредственно на избирательных участках по всей стране. И еще 3 тысячи будут патрулировать в населенных пунктах Украины. В Киеве и области будут дежурить более 700 спасателей и 180 единиц спецтехники. Тщательно проверять всю поступающую информацию накануне и в день выборов. С таким призывом к представителям СМИ обратился спикер СНБО Андрей Лысенко. По данным Совета Безопасности, в субботу и воскресенье ожидается вброс огромного количества неправдивой информации с целью запугивания людей. Лысенко призвал СМИ распространять только проверенные данные и напомнил, что 26 октября будут круглосуточно работать инфоцентры СНБО и пресс-службы силовых ведомств. Все информационные ресурсы Центра Сберкома функционируют в нормальном режиме и защищены от попыток незаконного проникновения на уровне, который свидетельствует о невозможности доступа к ним спецслужб развитых стран мира, заявил председатель ЦИК Михаил Ахиндовский. По его словам, попытки получить несанкционированный доступ имели место, но на них была соответствующая реакция как со стороны работников секретариата Центра Сберкома, так и со стороны сотрудников СБУ и Госслужбы связи и техзащиты и информации.

Ни один человек противозаконным способом, как бы он ни пытался, не сможет получить доступ к информационным ресурсам ЦИК. Нет никакой опасности функционирования таких ресурсов и надежности передачи данных с использованием этих ресурсов как сегодня, так и в день голосования и во все последующие дни подчеркнул Михаил Ахиндовский. Кроме того, он сообщил, что предварительные результаты выборов Центральной избирательной комиссии надеется получить вечером 29 октября или утром 30-го. Глава ЦИК выразился что парламент так и не смог внести изменения в действующее избирательное законодательство касательно проведения выборов военнослужащими в зоне АТО. И сегодня в Украине день тишины. Накануне внеочередных парламентских выборов агитация запрещена. Во всех населенных пунктах должны убрать все агит-материалы. Запрещено также обнародовать результаты социологических опросов. Напомню, предстоящие выборы пройдут по смешанной системе. В 27 из 225 округов выборы проводиться не будут. 12 таких округов находятся в Крыму. Граждане Украины, проживающие на полуострове, смогут проголосовать за кандидатов по партийным спискам на материковой части страны по упрощенной процедуре изменения места голосования. И по такой же системе проголосуют и жители Донбасса. Местные выборы на Донбассе на территориях, захваченных боевиками, должны проходить исключительно в соответствии с украинским законодательством. Об этом говорится в комментарии МИД Украины о решении Комитета министров Совета Европы по ситуации вокруг Украины. Европейское ведомство дало четкий сигнал, что любые попытки террористов провести псевдовыборы в другие сроки в другом правовом поле являются незаконными. Совет Европы также отметил ответственность России за выполнение положений Минского протокола на фоне попыток Кремля отменить от своего участия в конфликте. Вместе с тем, сепаратисты на Донбассе создают атмосферу страха, что негативно влияет на способность граждан Украины реализовать свое право голоса. Об этом заявил постоянный представитель США в ОБСЕ Даниэль Берр. По его словам, любые усилия по срыву выборов будут отслежены. Бер добавил, что Соединенные Штаты решительно осуждают любое вмешательство в законный демократический процесс в Украине и право граждан мирно выбирать собственных лидеров. Также в Штатах надеются, что украинские граждане Крыма смогут осуществить свое законное право проголосовать на выборах, несмотря на незаконную оккупацию России. Никаких решений по режиму санкций в отношении России, которые остаются в силе, саммит ЕС не принял. Об этом говорится в итоговом заявлении съезда. Европейский совет напоминает о предыдущих решениях, о запретительных мерах. Он продолжит отслеживать ситуацию в Украине для предоставления дальнейших указаний в соответствии с необходимостью, говорится в опубликованном заявлении. Вопрос о переоценке режима санкций против России будет рассматриваться только после выборов в Украине на встрече поспредов 28 стран Евросоюза в Брюсселе. Напомню, ЕС, США, Канада, Австралия и другие страны в связи с ситуацией в Украине ввели в марте-сентябре санкции против ряда российских бизнесменов, политиков и компаний. И в воскресенье Украина переходит на зимнее время. 4 утра стрелки часов необходимо перевести на час назад. Вместе с Украиной около 80 стран мира переходят на летнее и зимнее время. А вот некоторые из бывших республик Советского Союза, такие как Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан, Грузия, Казахстан, Киргизия и Армения, отказались от такого перехода. К этому часу это вся информация. Оставайтесь с нами и до встречи на БТБ.